Всем привет, ребят, с вами Санек Батько, и сегодня я снимаю про ремонт в Майнкрафте. У меня, как всегда, лагает, подлагивает иногда Майнкрафт. Сегодня я сделаю не в своей кузнице ремонт, а сделаю, в кузнице я недавно ремонт сделал, переехал в эту кузницу, начал тут жить. Торговля тоже в мой дом ходит, вот такая у меня мебель тут, еще раз повторяю. Вот, а в доме, вот именно в этом доме я буду делать новую мебель. Сейчас я дойду до дома, покажу, что тут. Тут мебель такая себе, нормальная, но не очень. Вот эти вот стулья, компьютер, телевизор, кухня. Дом не очень большой, прям могу сказать точно. Но ничего, сейчас мы все исправим. Сейчас у меня будет просто офигительно. Сейчас будет просто все офигительное. Я вам просто уверяю. Смотрите до конца видосик. Если подпишитесь, поставьте лайк, чтобы не пропускать видосы мои. Ну а так-то все, ребята. Я начинаю уже. Я почти все сломал. Так, вот это я тоже сломаю, чтобы сделать прям абсолютно чистый. Абсолютно новый. Боже, я что, дебил? Абсолютно новый и чистый ремонт в Майнкрафт. Так, если у меня это нет, да. Ой, не то взял. Так, ну вот, короче, ребята, я сейчас, поставлю... Стоп, что за хрень? Так, вот он. Сейчас я, поставлю вот это сюда. Так, это я уберу, это уберу, это уберу. И если вы захотите, то напишите в комментариях, если вы хотите, чтобы я сказал вам, какой это мод. Это можно на телефоне, на планшете, на компьютере и на любом устройстве вообще. Поэтому подписывайтесь, ставьте лайкосы, чтобы не пропустить моих новых видосов. Нажмите на колокольчик. Ну а я начинаю. Сейчас я... Ой, боже. Сейчас я убираю все предметы, чтобы взять самые новые. Но, конечно, компьютер я зря убрал, потому что компьютеры у меня будут. Ну ладно, просто, чтобы все было по-чисто, я уберу все предметы. И вот, как видите, у меня тут абсолютно чисто, абсолютно ничего нету. И сейчас я буду выбирать ресурсы для того, чтобы что-нибудь делать хотя бы. Так. Ну что ж, сначала возьмем ванночку. Так, что можно еще взять? Ладно, это нормальная ванна. Нет, стоп, вот лучше вот эту возьму. Значит, компьютер. Так, клавиша у меня где-то была, да. Так, туалет надо взять тоже. Что в туалет-то ходить надо же. Так, у меня вопрос, где у меня клавиатура, или я промотал ее уже? Нет, клавиатуру я не промотал. Ищем дальше клавиатуру. Так, клавиатура нашлась. Значит, компьютер. Что можно еще поставить? Так, ну, игровые стулики сейчас поставим. Стоп, промотал. Так, телевизор. Стулья. Ой, боже. Стулья такие игровые. Ну что ж, ребята, по-моему, все. Или чего-то еще не хватает. Давайте вот такой диванчик, чтобы смотреть телевизор и так далее. Так, ну и все, наверное. Да, ребята, все. Вот сейчас я, наверное, поставлю сюда вот так вот телевизор. Так, телевизор. Диванчик вот сюда можно поставить. Ух ты. Не, он розовый какой-то, не очень красивый. Так, ну, желтенький, яркий, только не так поставил. Так, ну что, ребята, вот, все, нормальненький голубенький диванчик. Попробуем сесть. Так, ребят, что-то... понятно. Так, ну вот, ребят, сути говоря, посмотрим телевизор так нормальненько. Сюда поставим что-нибудь игровое. Значит, сейчас я возьму кое-что. Допустим, вот это, да. Раз, два. Три даже, наверное. Ноутбук мне, в принципе, наверное, не нужен будет. Хотя нет, нужен. Поставим стул. Два стула, потому что ноутбук и компьютер. Так, первый такой стульчик, второй такой. Хотя нет, два просто стульчика.
Так, теперь надо выбрать ноутбук. Да. Так, и клавиатуру, конечно же. Так, ну вот, все разместилось. Теперь выбираем ноутбук. Так, Так, все, сейчас найдем ноутбук и поставим ноутбук, конечно же. Так, что-то ноутбук. Вот ноутбук мой любимый. Ну, потом, короче, будем делать кухню, ребята. Вот все то, что я люблю ставить. Ну вот, ребята, все поставил. Сейчас поставим туалет, наверное, вот прям при входе, вот так вот. Сюда раковину поставим. Так, нет, давайте не сюда раковину поставим, а вот сюда вот. Вот так вот. Ну, в принципе, нормально. Так, вот тут еще что-нибудь кухонное будет стоять. Ну ладно, пока я, ребята, все уберу. Блин, так, убираемся. Так. Теперь ищем, что нам нужно для кухни. А для кухни нам нужно вот, наверное, нам не нужен холодильник. Хотя нет, холодильник в любом случае нужен будет. Так, что можно взять еще? Стоп. Тут 2 холодильника, ребят, тут 2 холодильника. Так, микроволновку брать, наверное. Давай возьмем. Теперь нужно найти, что тут микроволновку я взял уже. Плиту. И вот эта фигня. Так, здесь будет у нас стоять холодильник. Ну вот, прикольный такой холодильничек. Тут микроволновочка должна будет стоять, чтобы разогреть что-нибудь. А тут у нас одна плитка и... О, нет, не, вот так. Блин. Плитка поставилась. Так, ну все, ребята, вот, в принципе, мой ремонт. По-моему, тут стало очень красиво, но что-то не очень уютно, скажу честно. В следующем видео, ребята, я построю новый дом, но не на видео, просто построю дом. Там будет много комнат, и я уже поставлю, что будет все уютно. Ну, а на этом, ребята, всем пока. С вами был Санек Батько. Не забудьте подписаться и поставить лайк на видос. И если не хотите пропускать уведомления, нажмите на колокольчик. А всем пока.